Здравствуйте, дорогие телезрители телеканала Евразия. Мы снова с вами у нашего доброго, теплого камина. И наш гость сегодня – человек большого интеллекта, как сказали, и как я сама знаю. Наш гость, приехавший из Москвы, правильно, Владимир Владимирович? Да. Вы продолжаете жить там и работать, да? Выпускник Московской государственной консерватории имени Петра Ильича Чайковского. В каком году вы ее закончили? В 82-м. Году консерватория. И как называется В ваш... 92-м, да. Ну, ничего страшного. Да, Как называется 10 лет. ваш тембр вашего голоса? Как вы называетесь? Это бас-баритон или это как? Высокий бас. Бассо кантанте по-итальянски. Ой, по-итальянски как это? Бассо кантанте. Бас певучий. Мгм. Ну, Я это, только знаю... Да, типа вот... Я знаю Шляпинского, только что-то. по-итальянски одно слово – альденте. О, боже мой. Это полусырое блюдо. Да, Ну, конечно, как вы знаете красиво. больше. Ага, альденте. И самое главное – это наш земляк. И как радостно, когда к нам в наш город приезжают те, кто хотят принести частичку своего сердца, тепла и снова встретиться со своей родиной, правильно? Конечно. Со своими друзьями, земляками, родными, близкими. Итак, Владимир Владимирович Диц, наш гость. Правильно я назвала? Правильно. Правильно. Ну и ваше приветствие телезрителям. Дорогие телезрители, очень рад с вами повстречаться. Благодаря замечательной женщине, благодаря ее приглашению. И, конечно, рад буду что-нибудь произнести, ответить на все ваши вопросы, Вот которые именно. вас интересуют. А я вдвойне рада. Фамилии-то, говорю, у нас почти одинаковые. Владимир Диц, я Татьяна Фрик. Понятно, да? Да. Что где-то здесь находилась какая-то диаспора. Ну, у нас в Оренбурге много. Так много. Очень Губернатор Берг, мэр города Франц Виктор Абрамович. Да, да. Нас много, и мы еще в тельняшках. И самое главное, никуда не уехали. Правильно? Нет, нет. Где Пытались. родился, там и пригодился. Да. Самое главное, мне нравятся слова Толстого, Владимир Владимирович: счастлив по-настоящему тот, кто счастлив у себя дома. Да. Здесь и жизнь, и слезы, и любовь, и ненависть. Здесь вся гамма чувств, когда приезжаешь на родину и что-то пытаешься сделать. Я вот тоже приехала 10 лет назад, проекту моему будет 10 лет, чтобы сделать проект небольшой и снова уехать в Челябинск, где дом, работа и все. И до сих пор не могу уехать. Вы хоть уезжаете, работаете, живете в Москве, а я даже уехать не могу. Душа здесь. конечно, Поэтому жизнь здесь. Поэтому и концерты у нас идут, и творческие встречи, и Я парки. и за границу не выдержал. Приехал Да? в Россию, да. Ну, в Бельгии же я работал, в Лиже. Вы- В Королевской опере Лиже. Вы работали в королевстве Конечно. Но я не вытерпел. Бельгии, а язык освоили Ну, немножечко? так, немножечко говорил Французский. по-французски, да, там французский язык. Так, на домашнем уровне. Вот. Ну, во всяком случае, в магазин мог сходить, что-нибудь приобрести и купить. Я часто задаю вопрос детям, игровой такой. На каком языке дети? Я преподавала всегда немецкий язык. Я говорю вам эту фразу. «Пипсель тре, макартеле пассе, ажупри». Мне все говорили французский. А я им отвечала: да какой французский? «Пипсель тре, поп соль трет, макартеле пассе». Макар телят пасет. А жупли, аж сопрел. Это наш украинский язык. Вот так вот в отношении языков. Очень хорошо, что, в общем-то, мы многонациональный народ, и Родина здесь конечно. для очень многих людей. Конечно, Очень многих людей. Так, и так сложилась ваша жизнь. Не только сложилась, ведь вы, я знаю, приезжали и отбирали здесь у нас талантливых, хороших ребят, и дальше давали им старт, ставили на крыло, правильно? Ну, было дело, конечно, это благодаря, конечно, вот Анне Александровне Дерябиной, да? Да. Заслуженный работник Да, культуры, я который... познакомился с ней очень давно, еще в Новотроицке, до даже ее учебы в Орском, тогда еще музыкальном училище, сейчас он колледж музыкальный, вот. И ее мама, собственно говоря, поставила мне голос. Ее мама, Анна Да. Александровна Дерябиной мама? Да.
Мария Кузьминична. Мария Кузьминична Марченко, тоже? да. Ага, Мария Кузьминична Марченко. Марченко, да? И она была преподавателем музучилища? Нет, она не была преподавателем, она оперная певица тоже. Оперная певица? Да, да, она была у нас в городе Новотроицк, ДК «Строитель». В ДК «Строитель»? Да, сейчас он молодежный центр. Угу, так. Вот, и там я пришел, а папа у меня баянист, он тоже там работал, и очень дружны были они с Марьей Кузьминичной. К сожалению, ни Марьи Кузьминичны, ни папы нет сейчас с нами. Вот, и тогда я и почувствовал, что мне это надо, но я это почувствовал чуть-чуть пораньше, потому что увидел передачу, вернее, даже концерт был на концерте Арчибасова, а фамилия-то какая? Арчибасов. Бас он пел вдоль по Питерской. «Дай приду домой, попробую». А Да, учился я что? тогда в 9 классе в школе. Вот. Получилось, потом пластинки. Марья Кузьминична поставила «Дыхание» мне. Это самое главное для певца. Дыхание. Дыхание. Да. Одно из главнейших. Вот. И она меня поддержала конкретно. И хотя я безумно любил химию, Да вы что? и даже поступал в Ленинградский химико-фармацевтический Институт. Так. и не добрал полбалла, потому что там требовалось много очень для тех, кто иногородний. Я знаю, я сама туда поступала. Правда? Да, вы и тоже что? не набрала полбалла. Вот это да. Да, и с этими оценками вернулась, и меня забрали на факультет иностранных языков в Орский пединститут. Я его Да. успешно закончила. А я поехал из Питера Питера? в Ленинград. Тогда был. Я из Ленинграда поехал в Москву? Московский, но меня не взяли они, потому что у них тоже был высокий балл. Пироговка. А потом, Фармфакультет там. у них тоже был. а как случилось, что вы поступили в Московскую государственную А я уже пел консерваторию? тогда. И уже вы тогда пели, и пел, да. Но я еще отслужил в армии у нас в И армию Оренбурге, служили? да, меня Сколько, год, два? 2. 2 года, да. Ну, я уж не молодой совсем, так сказать. Ага. Армию служили, да? Да, армию. И там пели, В наверное? ансамбле песни и пляски ракетных войск стратегического назначения. Это вы пели в ансамбле Да. песни и пляски? 2 года я отслужил, и 2 ракетных года войск. да, РВСН. И 2 года я проработал там, как вольнонаемный. В армии? В армии. И уже там я получил, так сказать, профессиональную сцену. Так. И что мне было? Я поехал в Москву, поступил в училище при консерватории к Горячкину Виктору Викторовичу. Все у меня вот так получается. Евгений Евгеньевич Нестеренко, Виктор Викторович. Николай Николаевич. Я Владимир Владимирович. Владимир Николай Владимирович. Николаевич. Ага. И? И вот буквально год проучившись, я подошел к нашему директору этого колледжа, училища, Лариса Леонидовна Артынова. И говорю, ну что, может быть, отпустите меня поступать в консерваторию? Давай. Так. И меня взяли в консерваторию, в класс Евгения Евгеньевича Нестеренко. Евгений Евгеньевич Нестеренко. Народный Это ж артист. народный артист СССР, да? Да, там у него все звания. Звания, все регалии. Все регалии, Ага. все. Это был ваш педагог. Это был мой педагог, да. И вот все это самое, все эти годы вы все равно были связаны с Родиной. Потому Да, что да. вы приезжали как-то, вот не знаю, как часто, но всегда слышала, Частенько приезжал. частенько, что приехал Владимир Владимирович Диц, да? Летом особенно, да. часто. Так, ну и давайте уж немножко прервемся и послушаем вас, потому что ведь наша задача, чтобы наши телезрители, те, кто не попали, а сейчас очень сложно с концертами, да? Да. Ситуация такая сложная, чтобы услышали ваш голос. Слушайте, если хотите, песню я вам спою. И в звуках песни этой открою всю душу свою. Мне так отрадно с вами носиться над волной.
расстаться мне было б не жаль. И этой дивной ночью, когда кругом все спит, не дремлет мое сердце, оно сильнее стучит. В душе же так тревожно, боюсь, что невозможно еще когда-нибудь мне эту ночь вернуть. Так тревожно, боюсь, что невозможно еще когда-нибудь мне эту ночь вернуть. Как бы сейчас молодежь сказала, вау, да? Ну, наверное, молодежь не знаю. Молодежь не знаю, но кто-то из молодежи. Гиб-гиб, ура, просто-напросто.